Вкусного всем! Гефильтефиш, фаршированная рыба, известна с 14 века и, как говорят историки, появилась на территории Франции и Германии. Тогда это блюдо подавали на шаббат, еврейскую субботу. Затем, распространившись по всему миру, приняла форму обязательного блюда на еврейский Новый год в семьях Хашкинази, Как правило, используется карп или щука. И, кстати, кружочек монетка из моркови в украшении блюда не просто так. Это как пожелание удачного Нового года. И сразу предупреждаю, быстро не получится. Это все-таки праздничное блюдо, не на каждый день. Зато все труды окупятся стократно. Лучший гарнир – картофель и цвикли. Один из символов еврейской кухни – гефильтефиш. А нужно нам для этого пару карпов, весом кило 200 полтора каждый. Рыбы много, такое блюдо не имеет смысла готовить на малое количество, много труда. Много овощей, буряк или столовая свекла, морковь и лук. Но очень много каждого из них. Для фарша яйца, рассыпчатое печенье и манка. Приправлять будем немудренными специями. Черный перец, сахар и соль. Ну и растительное масло для жарки. У меня оливковое. Вроде бы простые ингредиенты, но блюдо из них будет поистине праздничным. Начнем с очистки рыбы. У меня есть хитрость. Чтобы чешуя не разлеталась по всей кухне, я выкладываю ее в пакет и чищу в пакете. Так вся чешуя остается в пакете и облегчает уборку. Затем у рыбы удаляем голову. Готовить будем с головой. Она даст навар, а затем просунув руку в брюшко удалим внутренности. Вот их использовать не будем. Сначала пальцами аккуратно отделим внутренности от стенок, так легче вынуть. Хотя если будет много икры, пожарьте ее отдельно. И осторожно не повредите желчный пузырь. Из головы удаляем жабры. Они дают неприятный привкус при варке по мне тоже неприятный, кому-то даже тиной отдает. Не пробовал, всегда удаляю. Тушку промыли водой, отрежем хвост. Он пойдет в помощь головизне. Можете срезать большие плавники, а можете и не заморачиваться. Но не вырывайте их, кожа должна быть целой. Теперь нарежем тушку пластами шириной в два пальца. Пальцы у всех разные, но ширина должна позволить потом набить кожу фаршем. Зачастую гефельте фиш готовят тушки целиком. Это сложнее, снять кожу не повредив ее, и при этом фарш не пропитается овощным отваром, поэтому я предпочитаю пласты. После нарезания пластов снимем кожу. Сначала я делаю надрез под кожей. Затем завожу пальцы туда и подрываю кожу от филе. Дойдя до обеих плавников, выворачиваю наизнанку. И подрезав вместе плавников, чтобы они остались на коже, опять пальцами и ножом отделяю кожу от фильма. Получится шкурка отдельно, мясо с костями отдельно. и так остальные кусочки. Если разрежете шкурку на полоску, не страшно, будет немного сложнее обернуть ею пласт фарша. Подготовим филе с костями к общению с мясорубкой. Нарежем, да мы будем перемалывать кости. Душиться рыба будет 4-5 часов, за это время они станут мягкими и вообще не ощутимыми. Хотя хребет можете удалить. Кстати, на сей счет нет однозначного мнения. Дело в том, что по правилам в субботу не просто нельзя работать, даже косточки отделять нельзя. Поэтому либо тушим так, чтобы косточки превратились в мягкий фарш, либо вынимаем заранее, а с карпом это еще топ. В очередь овощей, нарежем морковь, непременно кружками, это символически важно, чтобы они напоминали монетку. Половину лука нарежем тоже кружочками. Они будут насыщать бульон вкусом. А другую половину нарежем полукольцем. Часть его затем поджарим и добавим в фарш. Часть тоже будет участвовать в создании бульона. Свеклу также пластинками, но большими полукругом. Будет у нас платформа для выкладки пластов рыбы. Поджарим лук, нарезанный полукольцами, на сковороде с растительным маслом. Не берите масло с ярко выраженным вкусом, типа домашнего, которое может перебить вкус рыбы. Блюдо у нас будет нежное и на вкус, и по консистенции. Резкий вкус домашнего масла будет его портить. Поджарим до яркого золотистого цвета. Не ужаривайте совсем. Он не должен быть хрустящим. Половина его пойдет в фарш, половина для овощной подушки. Фарш будем готовить из рыбного филе с косточками. Половины жареного лука, пары небольших сырых луковиц и печенья, обязательно рассыпчатого. Перемалывать будем дважды. Сначала с большой решеткой. А затем перемешав с мелкой решеткой. Толстые косточки перемелятся в труху. Затем в объем фарш яйца. Перемешаем. Добавим соль. Перемешаем. Добавим перец. И снова перемешаем. Добавим манку. Перемешаем. И отставим в сторонку. Манка загустит фарш минут за 15-20. Через 20 минут наполняем кожу фарша. Для этого разложим кожу на тарелочке, добавим внутрь фарш. Не забывая распрямлять кожу. Получится такая котлетка в обрамлении кожи. Если кожа разорвана на полоску, выложим котлетку приблизительно по длине кожи, и обмотаем, распрямляя полоской. В общем-то дело не хитрое. И будем обжаривать. Это даст возможность сохранить им форму и не раствориться в бульоне. И немного добавить вкус жареной рыбы. Разогрели масло на сковороде и аккуратно с тарелки соскальзываем, сбрасывая котлетку на горячую, обязательно горячую сковородку. Минуты 3-4 жарим на огне ниже среднего. Когда перевернете, помогая рукой, должна быть вот такая не очень зажаристая корочка. И еще 2-3 минуты. Пожарим все кусочки и отложим в сторонку. И будем готовить самый долгий и самый легкий этап тушения. На дно сотейника, казана, утятницы выложим голову и хвост. Головы я разрубил для плотности слоя. Сверху покроем луком, сырым, кружочками, Распределим его более-менее равномерно. После этого высыпаем морковь. И тоже распределяем ее в более-менее ровный слой. Затем выравниваем слоем пластин буряка. И посыпаем все это солью и сахаром. А также перцем. Много перца, ложки 2 и сверху выложим оставшийся жареный лук. Заливаем теперь это все водой, чтобы чуть покрыло овощи. Включим огонь на максимум, нам нужно довести овощной торт до кипения. Когда закипит, снимаем пену и выкладываем наши котлетки. В один слой они у меня не помещаются. Поэтому покрою слоем свеклы и выложу вторым слоем. Сверху еще слой свеклы. Как раз все, что осталось. И доливаем воду, чтобы вода почти покрыла верхний слой котлет. Накроем сверху пергаментом, чтобы бульон не выкипал за долгое тушение. А это 4, а можно и 5 часов. Накрываем крышкой, доводим до кипения. И следя, чтобы булькало, но чуть-чуть еле-еле тушим. После тушения выложим котлетки в форму для подачи. Зальем бульоном. И выложим сверху по монетке. И красиво, и по желанию скрыто. Кстати, иногда в других традициях в бульон добавляют желатин, чтобы наверняка свернулся в желе. Так вот это не кошер. Нарушает принципы «мясо с рыбой вместе не готовят» в еврейской традиции. А желатин – это продукт мясопереработки. И ставим наше блюдо в холодильник, чтобы застыло, и вы еще больше его захотели. А хотеть было что? Кстати, в части оставшегося бульона я отварил картофель. Именно так и делают обычно в этом случае. Вы себе не представляете, как это вкусно. Рыба нежная, как зефир. Сочная, мягкая, Питавшая такое впечатление все самое лучшее от овощей. Картофель, хотя его готовили в том же бульоне, дает свои непередаваемые ноты. Это очень вкусно. А если в прикуску с цвикли, то это вообще восторг. И труд по приготовлению безусловно стоит результата. Ну и монетка, пусть вам улыбнется удача в новом году. Да и в этом тоже. Приятного аппетита, Шабат шалом. А мы ждем вас на нашем канале. Подписывайтесь на канал Корчма. И будьте здоровы.